Мы пользуемся Божьими дарами, но склонно сердце большего желать. Достичь вершин стараемся годами, порой можем мы не замечать, что солнце луч дороже всех алмазов, и капелька росы на стебельке прекрасней утренней украшений из топазов. А сколько красок в утренней заре! Привычен вкус душистого нам хлеба и нежный запах бархатных цветов, и взгляд нам привлекают дали неба, причудливо красивых облаков. На разум людям часто не приходит, что все дары природы дал нам Бог. Покоя сердце в жизни не находит от пройденных бессмысленно дорог. В безумной гонке мчатся миллионы, так много лет отдавших суете, под рабством у бестушного мамоны несчастные живут в духовной мгле. Нет времени взглянуть на мир природы, которая поет хвалебный гимн, а человек теряет жизни годы, как лист осенний бурями гоним. Земля полна Господними дарами, но мы скупы бываем на хвалу. Порой неблагодарными словами вонзаем в сердце Божье иглу. А Он, как прежде, солнце посылает, чтоб согревать как добрых, так и злых. Творение Господь благословляет из-за кормов божественных своих. Для тела есть плоды у нас земные, и с этим мы обязаны Творцу, но есть дары у Бога и иные, оставившим мирскую суету. Его любовь безмерна к человеку, Он верным приготовил в небе дом. Когда переплывем мы жизни реку, навеки будем царствовать с Христом. Аминь.